Друзі, доброе утро. У нас на гостівої площадки Рафель Санасарян, керівник громадської організації «Кіровоград. Європейське місто. Вадим Бондар, перший тренер Андрія П'ятова, тренер команди Переможця турніру. А також Максим Бондар, капітан команди Переможця турніру. Доброго вам ранку. Доброго. Доброго ранку. Давайте розкажемо. По перше, що це був за турнір. Хто приймав участь? Скільки команд? Як важко було? Ну, в турнірі приймало участь 7 сім команд. Это четыре э, наших местных команды и три областных команды. Вот победила первое место, заняла вот команда с Кировограда 2004 года «Зирка». Э, наш турнир был э, приурочен 70-летию победы над фашизмом. Это как бы как дань для наших детей, вот, э, взрослому поколению. На самом деле это только начало нашей программы. Будет про, будут про, проведены множество турниров, не только по футболу, они будут э, и по другим видам спорта. Наша организация очень много внимания уделяет именно развитию спорта в Кировограде, так как мы считаем, что это будущее нашей страны, здоровая нация. Поэтому мы будем однозначно работать над этим угу. и далее. А, Вадим, ваши впечатления и эмоции по поводу этого турнира. Как, как тренировать чемпионов-то? Видите, как вопрос. Если команда занимает первое место и... Первое и второе место. Я, ну, моя команда она была разделена на две команды пополам, потому что э, первая команда играла под эгидой Зирка 2004. Э, вторая команда, будем говорить, как второй состав. Там ребята были даже 4-5 года. Турнир проводился по 2003 году, называлось Шкиты. Вот, они были в разных группах. Вот, ну так получилось, что ребята, э, ребята, э, каждый в своей подгруппе занял первое место, и по воле и судьбы они играли в финале между собой. Между собой, да. И я в финальной части я просто пошел, сел на трибуну для того, чтобы не было, знаете, как, чтобы не отдавал никому предпочтения. Вот, хотя даже когда они играли вот до да, финальная часть вроде играют между собой перед игрой у нас был разговор с ребятами ребят вы поймите вы все равно одна команда хотя вы играете вы играете в финале между собой но вы одна команда вы вы уже победили вот поэтому я ушел чтобы не было предвзятости к кому-то вот но то что была честная игра потому что в первом тайме э, с командой зирка один игрок удален был. Максим Кулик, да, потому что. Вот ну, так... это честная игра, ребят. Давайте они... без травм. Они... Двух подкате Здравствуйте. Ну, получилось ну... так, что, что дети-то вот компромисс такой. Они живут этим, играют. И, ну, молодцы. Они проявили, проявили характер. А где проходил турнир? Э, турнир проходил на стадионе ИКАР. Это а, вышелетное ИКАР. училище, mm -hmm. да. Mm -hmm. Очень тяжело получилось первый день соревнований. Дождь был. Очень тяжелое поле, вязкое поле. Здесь, в принципе, очень тяжело показать какой-то быстрый комбинационный футбол. Здесь на первый план выходит, прежде всего, это функциональная готовность, бойцовские качества. Вот. Ну, Ребята выстояли, его, выдержали. Потому что я могу не мир. По крайней мере, гордиться. Максим, я понимаю, чемпион, конечно, но у тебя как да. эмоции вообще? Ну, отличная. За счет быстрой комбинации, за счет командной скорости. Тяжело быть капитаном? Ну, не сильно. Ты уже привык, я так понимаю, да. да? А какая у тебя позиция? Полузащитник. Ползащитник. Центральный защитник. Защитник. А, защитник. А, защитник. Mm -hmm. Це богато у вас вже нагород, чи це перший кубок. Не, уже уже второй. Мы еще кожный мяч выиграли. Ну, выигрывали. Кіровограді, а на область старове місце зайняли. Угу. Як багато зараз молоді дітей, які цікавляться спортом у нас в Кіровограді? Ну -ба -ба багато. Багато да так? Багато. є в тебе знайомих, які да, цікавляться. Да. Давайте розкажемо, які надалі плани будуть. Що ще будемо проводити, і ми знаємо, що ви плануєте відкривати якийсь соціальний спортивний зал. Так? Що це таке? Для кого він? Ну е -е зал... К залу мы еще вернемся, я думаю, мы пригласим вас обязательно на открытие, он должен быть вот в ближайшие месяца, дай бог, чтобы у нас наши все договора состоялись, договоренности с определенными людьми. А турнир мы будем стараться делать его традиционным, учитывая то, что, вот, как тренер сказал, первый день показал волю к победе ребят, я был очень удивлен. Тем, какой самоотдачей вот ребята подошли к этому турниру. Очень приятно, что так вот серьезно отнеслись они к этому турниру. Я считаю, что нужно его стараться проводить гораздо чаще, нежели раз в год. И мы будем стараться это делать однозначно. Может быть, даже если повезет не только среди областных команд, а и среди украинских. Будем к этому стремиться. А ищи виды спорта, вы сказали. Какие планируете? Знаем, нас в будет кроссфит. Да, в прошлом году мы проводили започковалый Казах Челлендж. Это чемпионат Украины по кроссфиту. Он проходил у нас в прошлом году. Ваш канал присутствовал. Я думаю, что у нас в июле месяце будет второй турнир Казах Челлендж по кроссфиту. Будет проходить в июле. Ближайшее, что мы проведем здесь у нас в Кировограде. Ну, дальше будем анонсировать, я думаю, что идет подготовка, дальше будет видно. Вадим, а к вам вопрос. Куда дальше наша молодая перспективная команда будет двигаться? Ой, в августе месяце у нас будет отбор, отбор будет в Академию Звезды. В данный момент мы выступали уже под, под эгидой Звезды, так как эти ребята все в данный момент в сентябре, в сентябре прошлого года я их собрал в шестой школе, как бы спецкласс. Вот. Они учатся в одном классе, в одной школе, они тренируются в двухразовом режиме. Ребята очень загружены, у них в неделю по 8, по 9 тренировок, то есть в двухразовом режиме где-то. Вот. А в августе месяце у нас будет областной отбор. Значит, все желающие, которые хотят попасть в футбольный клуб, в футбольную академию звезды, будет проходить отбор на базе стадиона Зирка там у нас сейчас хорошие поля постелили вот ну и стараться дальше стремиться попадать в первую команду Нет. во вторую команду в Зирку 2 и как у нас структура структура клуба через, через год через два участия в чемпионате украины сейчас у нас юноши наши играют по высшей лиге в чемпионате украины если первая команда сейчас ставит задачу и пытается выйти в Высшую Лигу, то наши юноши, Академия, Звезда сейчас играет в Высшей Лиге с такими командами, как Запорожье, Металлург, Металлург-Донецк, вот такие команды, Днепропетровск. Вот, ну, будем стараться... Подтягивать, до, до, чтобы до, гармония была. Да, да, достойно представлять футбольный клуб «Звезда». Ну, ми сподіваємося на нашу зв'язку. Хоча 0-0 зіграли в останні матчі. Ну, нічого страшного, головне, що не проиграли. Да, дякуємо да. вам дуже, що завітали до нас у студії. Дякую за організацію турніру, за те, що підтримуєте молодь, молоді, ді, які намагаються і підтримують спорт. Дякуємо Спасибо. вам. І з побіди. Спасибо. Ми Спасибо. двигаємося далі. В ефір.